Ни к чему магические рати и прелести ведических затей. По мне, в стихах все быть должно не кстати, не так, как у людей. Когда бы вы знали, из какого ссора растут стихи, не ведая стыда, как желтый одуванчик у забора, как лопухи или беда. Сердитый окрик, дегтя запах свежий, таинственная плесень на стене. И стих уже звучит, задорен, нежен, на радость вам и мне.